ужасно был выбух. И три раза ж. Уже, знаете, как все это переживаешь. Давай таблетки, сердце начало болеть. Начала голова кружиться, потому что давление, наверное, поднялось. Внучка два года тоже испугалась. Всем досталось. Спускалась в подвал? Нет, я не спускалась. Я боюсь, я сидела дома. Посля входної двері в коридорі. Ну дом трясся, все було шахіди, яке там було красне, все було Бу дуже страшно. Бу да. Сиділи в коридорі за двома ну, стінами. Ми ховали в коридорі. А що у вас пошкоджено вашому будинку? Вон, криша. криша, вікна в людей пошк... да. пошкоджені. і ці двері входні в нас теж покрутили. Да, нас тоже я вже один інфаркт пережила. Вот такой вот тоже стреляли, 12 взрывов. Последний такой был, что меня трясло. Через неделю у меня инфаркт случился. А сейчас тоже лягла и думаю, господи, начинай тут пекти. Хоть бы не схватило, меня опять был. Самое не хочу страшное, когда баба... Давление поднялось. Вылетела сначала, не знаю уж какой был удар, я подхватилась с туда стекла полетели. Потом еще удар в квартиру уже, ну, широкая это влетела. Уже до утра сидели, конечно. Не спали. Три прилеты были, Разбил он крышу, зайдите посмотрите. Он убирал. Частично. Он разбило все. Из той стороны. Окна поубивала двери. Будем восстанавливать, ошибка. Вообще допомогу не надали, да? Нет. Допомога не сказали, приедут, сейчас посмотрят еще. Листы привезут. Шифер пообещали. Ну вот жду. Пока своими силами, что могу делать.